Метеопредупреждение объявлено в 3 центральных областях Украины. Отмечается, что тревогу бьют в Полтавской, Черкасской, Кировоградской областях Украины. Ранее стало известно, что в Одессе и Одесской области объявлено погодное предупреждение. Глава областной администрации призвал жителей обращаться в приюты. Кроме того, в ночь на 2 ноября в 5 областях Украины вступили в силу сигналы предупреждения. Метеорологическое предупреждение объявлено в Днепропетровской, Кировоградской, Черкасской, Полтавской и Николаевской областях республики. Перед этим глава военной администрации Киевской области предупредил жителей столицы Украины, что они могут остаться без электричества на 2 недели. Как отметили в администрации региона, это связано с ремонтными работами.